завершение наших прогулок. Сегодня мы будем кидать снег. Я дым не пошел. Я снег наберем. Будем обязательно холодно. Оп! Все, Ваня, не получается. Так. Фокус не удался. И последний кусочек снега мы делаем. Наш воды. Дымиться нечем. Вот здесь мы плавили воду, и теперь мы ее тоже высыпаем. Ой, такой хорошенький дым.